Играя в Майнкрафт, вместо того, чтобы делать презентации по дипломному проекту, я вспомнил, что во времена популярности флеш-игр некоторые энтузиасты делали игры в PowerPoint. Хоть они и были простенькими из-за ограниченных возможностей программы, все же это были интересные эксперименты. И я подумал, а что если воссоздать Майнкрафт в PowerPoint? Можно ли будет повторить основные механики игры, такие как полное управление игроком, добыча блоков и, конечно же, строительство. И все это должно работать на 30-летнем программном обеспечении, которое едва справляется с круговой диаграммой. Так что наслаждайтесь видео и подумайте о подписке, если оно вам понравится. Я запустил игровой движок. Под игровым движком я подразумеваю PowerPoint. Чтобы воссоздать Майнкрафт, первым делом нужно добавить игрока, а игрок должен двигаться. В целом так Майнкрафт и работает. И прежде чем мы создадим движущегося игрока, нам нужен Стив. Так, ну мне кажется, я нашел самый идеальный вариант, который можно было бы придумать на данный момент. Так, давайте перетащим нашего игрока. И вот у нас уже есть Стив. Но вы могли заметить, что если я попробую запустить, то ничего не произойдет. Почему так? Потому что это презентация в PowerPoint, очевидно, что ничего не произойдет. Поэтому для того, чтобы он двигался, мне нужно сделать фигуру, например, вот вправо. Так, теперь нам нужно найти вкладку разработчик и вкладку макросы. Сюда мы пишем любую букву, создаем макрос и вставляем сюда вот такую команду, которая точно не была взята у чата GPT. Теперь мы нажимаем действие, запуск макроса клик, выделяем Стива и переименовываем его в Стива. И теперь по логике, если я нажму на стрелку вправо, он должен будет двинуться вправо. И ничего не происходит. Почему? Странно, почему-то ничего не происходит. Бля, это почему нахуй? Я реально... Я тебя понял. Так, в общем, вот новый код, который должен работать. Наш Стив двигается вправо. Неужели? Это уже первый шаг к тому, чтобы воссоздать Майнкрафт. Так, теперь я сделал стрелку влево и стрелку вверх, чтобы можно было прыгать. И получается, мы можем ходить влево, вправо и вверх. Ну, надо добавить еще кнопку вниз. Но это в будущем, думаю, в следующих апдейтах это можно будет сделать. Так, в принципе, у нас есть целая уже даже рабочая версия Майнкрафта. Так что всем спасибо за просмотр, всем удачи и... пошутил, ладно. Так, теперь нам нужно бы сделать, наверное, блоки, по которым мы будем передвигаться. Задний фон. Да, и в целом получается все, наверное, да. Так, ну вот, в принципе, есть такой вот блок земли, мы в целом можем их вот так вот размещать, получается, вставлять, добывать. Единственное, что мне, получается, останется сделать, это возможность их добывать. Так, ну, уже что-то есть. Мы можем ходить влево, вправо, по траве, как в настоящем Майнкрафте. Теперь я добавил еще блоки грязи. Правда, они отличаются немного по оттенку, но думаю, это терпимо, так что... Ну, думаю, на это тоже можно закрыть глаза, так как это все тестовая бета-версия. В целом ничего критичного здесь нет. И главная особенность Майнкрафта это то, что мы можем добывать, ставить, разрушать блоки. Так что если я сейчас нажму на этот блок, он должен будет добыться. Так что проверяем через 3, 2, 1... Так, в целом я здесь немного попеределывал. Эти блоки я пока убрал, так как команда не работает. Нужно по-другому его сделать, как я понял. Кнопки я немного уменьшил, добавил такую текстуру камня, так как тут я поставлю блоки, как вот эти кнопки будут, только тут блоки, которые можно будет выбрать и как бы и ставить. И так, чтобы сделать так, чтобы наш блок пропадал и исчезал, нужно сделать макрос, который как бы это и будет говорить. Вот он в целом, и вместо Стив, потому что я тестил его в другой презентации, вместо Стив нам нужно имя картинки, которое как бы, ну вот оно в целом. Picture 4 оно у меня называется, поэтому вот это верхнее, а вот это нижнее. А надо поменять, чтобы у них было разное число, так как, потому что если у них будет одинаковое название, при нажатии на этот блок будет пропадать и этот блок. В целом, я думаю, объяснять это особо не надо. Теперь я копирую как бы его название, вставляю вместо Стива. Теперь как бы я создаю по его размерам еще один квадрат, заливку, я нажимаю нет заливки, контур фигуры нет контура. То есть как бы прямоугольник, вот он должен быть обязательно выше, чем вот этот блок земли. Теперь мы нажимаем вставка, действие, запуск макроса и вот toggle target. То есть как бы он должен будет пропадать, потому что если мы будем нажимать на сам блок, он не будет возвращаться, в этом проблема. И мне нужно будет каждый блок вот этот вот проявить, каждому блоку написать вот эту команду, каждый блок обозначить, плюс еще вот здесь, вот так как мы должны будем их ставить, работы тут очень много.
Так, теперь, получается, оно все должно работать. Да, все, блоки пропадают и появляются. Теперь я еще поменял стрелочки, они теперь как в Майнкрафте, в карманной версии его. Можем вверх, также и добавил вниз теперь можно. Облака, вот, поменял, кстати, текстуру земли на более подходящую. Вот, в целом, осталось нам только сделать, ну, не то чтобы окно крафта, а предметы, которые можно будет при нажатии выбрать и поставить их вот здесь вот, чтобы можно было сделать как бы полноценную еще одну механику Майнкрафта, и получается полный перенос у нас будет готов. Так, спустя около часа продуктивной работы я готов показать вам возможности, которые у нас появились теперь. Мы можем ставить эти блоки, которые, они, как по мне, самые основные. Это земля, дерево, доски, камень и стекло. То есть тут, конечно, есть свой нюанс, то, что они не полноценные, как здесь, но я думаю, это можно все-таки перетерпеть. И так как это не игровой движок, тут есть свои нюансы, которые как бы нужно учитывать. И это единственная нормальная возможность, чтобы их как бы хоть как-то разместить. Так что спустя 5 часов кропотливой работы я готов предоставить вам полноценную альфа-версию Minecraft PowerPoint Edition. Мы здесь можем, конечно же, передвигаться. Одна из основных механик полностью идентично повторена, так что здесь, думаю, мы не задерживаемся. Также мы можем, например, скопать землю, пойти в шахту. Тут оп-оп спустились. Оп-оп-оп. Там добыли камни, алмазы, поднялись обратно. Бамс-бамс-бамс, закопали все под собой. Оп-оп-оп-оп. Захотели построить себе домик. Оп, откопали фундамент, поставили доски. Бамс-бамс-бамс. Чуть-чуть кривовато, но уже как есть. Я думаю, это простительно. Так, тут сейчас один блок я уберу. Вот так, вот так. Так, так. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Так, и... Бамс, полноценный домик готов. Итак, получается, мы смогли сделать полноценную версию Майнкрафта в PowerPoint, повторить 3 основные механики, такие как ходьба, добыча блоков и, конечно же, строительство. А если вы хотите затестить эту версию Майнкрафта, то можете скачать ее по ссылке в описании. И если вам понравилось, не забудьте поставить лайк и подписаться. А теперь я пойду и, может быть, все-таки сделаю презентацию по диплому. Или построю еще один кубический домик в слайдах. Кто знает.